Здравствуйте, дорогие друзья, с вами снова Елена и наши сказки на ночь. А значит, предложим друг другу что-нибудь умное для души, головы и тела. В частности, сколько раз говорят, что очаг – это сердце дома. А в наших частных жилищах, да даже квартирах, мы нередко устанавливаем нечто либо напоминающее камин, это могут быть электрические реплики, имитирующие пламя огня, а в частном секторе у нас может быть открытый очаг или камин, который заправляется дровами. В чем магия этого очага? Попробуем сейчас разобраться и лишний раз подумаем, стоит ли заводить очаг в доме или можно без него и обойтись. Магия очага. До появления центрального отопления очаг был центром дома, служил защитой живого в холодную зимнюю пору, источником тепла для приготовления пищи и местом сбора всей семьи. С незапамятных времен очаг был самым излюбленным и самым теплым местом в доме. В наших нынешних новых домах и квартирах камин – редкость. Необходимость, то есть, что была в прошлом, сейчас ушла, и он быстро превратился лишь в предмет роскоши. Камин часто повышает цену дома. Спрос на камин падает. В старинных же домах камины столь ветхие, что представляют собой не что иное, как угрозу возникновения пожара. Огонь во многих из нас вызывает оттенок привлекательности. В гипнотическом движении огня и его благоуханном дыме лежат истоки многих верований. Когда-то огонь почитался сверхъестественным, чудесная субстанция, украденная у богов. Это прослеживается в ранних религиозных и магических ритуалах по всему миру, а пламя до сих пор находится на алтарях многих религий. С точки зрения магии огонь является стихией трансформации. В результате его деятельности происходят действительные изменения. Его считают сходным с жизненной искрой, которая существует внутри каждой из вещей. Верно, он может быть разрушительным, но и созидательным тоже. Возможность перемен возникает только с разрушением старого. В дни, когда спичек еще не было, огонь в доме поддерживался постоянно. Если домашний очаг затухал, считали, что это приносит несчастье. Когда происходило подобное, горячие угли брали взаймы у соседей. Если угли остывали, пока их несли, это был знак того, что семью постигнут несчастье. В век микроволновых печей и электрических кухонных плит трудно представить себе значение, которое имел камин всего полстолетия назад. Еще только в 60-х годах мать клала дрова в свою окованную железом плиту рано утром до восхода, чтобы согреть кухню своего дома и сварить кофе. Вечерами до появления радио и телевидения, когда только немногие умели читать и писать, все домашние собирались перед очагом и рассказывали истории о былом, сохраняя фамильные предания и обучая молодежь. Все наблюдали за пламенем в поисках предназначений и предсказаний будущего. Огонь и магия вечно были связаны друг с другом, и то, и другое обладает невероятным потенциалом добра и зла. Следовательно, и с тем, и с другим обращаться следует с великой осторожностью. Очаг считается сердцем дома, алтарем для сил природы, которые сотворили этот мир, с помощью которых мы изменяем свою жизнь. Нам не нужно обожествлять огонь, чтобы им пользоваться и получать от него удовольствие, но в магическом ведении хозяйства очагу уделяется особое внимание. Например, при переезде в новый дом маги, которые работают с огнем, часто восстанавливают очаг, возвращая ему первоначальный блеск. Камни очищают, чтобы удалить годами оседавшую на них копоть. Железную подставку для дров и камина, стража камина, начищают до блеска,
а золу выметают и хранят в безопасном месте, поскольку считают, что она обладает магической силой. Так как труба – это магический выход в дом, вспомните о Санте-Клаусе, спускающемся по трубе, или о ведьмах, вылетающих из трубы верхом на помеле. Ее издавна охраняли с помощью магии. В подобных ритуалах часто использовались растения, что неудивительно, поскольку их использовали и для растопки камина. Ветки оливы, подвешенные в трубе, сосновые иглы, брошенные в камин, или кипарис, лежащий на очаге, оказывает такое воздействие по отношению к камину, что можно смело назвать это магией. Водосбор, свисающий с трубы, не позволяет тем, кто находится снаружи, заколдовать обитателей дома. Если сложить кочергу и каминные щипцы крест-накрест перед камином, искры не будут лететь на пол, а кроме того, вся отрицательная энергия, которая может проникнуть через камин в дом, теряет свою вредоносную силу. Лошадиная подкова, положенная в золу, охраняет весь камин целиком. Кувшин с солью на кирпичах очага пригодится во время споров, если появится напряженность или иного рода опасность. Просто бросьте щепотку в огонь, и ее очищающие силы, освобожденные огнем, благотворно скажутся на вашем доме. 3 круга, нарисованные белым мелом вокруг очага, перекрывает доступ к злу. Таким способом пользовались в Англии до недавних пор. Можно продолжать пользоваться и теперь. Новый очаг благословляется солью и нарисованной пентаграммой на нем. Пентаграмма, периодически рисуемая по горячей золе, обновляет заклинание. Разжигание огня требует определенных знаний. По традиции, чтобы огонь разгорелся, необходимо по крайней мере 13 поленьев дров. Считается неблагоразумным смотреть прямо на огонь, когда вы его разжигаете, поскольку этот процесс священный. Это не только помешает огню разгореться, но и принесет несчастье дому. 1000 заклинаний произносились у огня или внутри самого очага. Когда камин остынет, ведьмы или магия разгребали золу вокруг камина и внутри этого круга произносили заклинания. Горящий огонь полезен для простых преобразований и преобразующих заклинаний. Когда пламя бросает драконовую или змеиную кровь, лепестки розы или розмарина, подобные действия в сопровождении надлежащей визуализации приносят любовь заклинателю. Крапива, брошенная в огонь, побеждает страх, в то время как вербена избавляет от мух и безответной любви. Колдовство, исполняющее желание, легко осуществительно у огня. Если вы чего-то сильно желаете, мешайте кочергой угли в камине в течение 13 минут и представляйте желаемое. Когда-то женщина, от которой муж ушел к сопернице, просиживала у огня в течение 7 ночей, бросая соль в его жар, чтобы возвратить мужа в дом. То, какое дерево горит в очаге, чрезвычайно сильно влияет на заклинание. Если в доме кто-то заболел, то при заклинаниях об излечении сжигают дуб. Это помогает оттянуть болезнь, способствует выздоровлению и охраняет остальных членов семейства от заражения. Перед встречей влюбленных в доме жгут яблоню, как неотъемлемый атрибут приворотных заклинаний. Ясеневые поленья дают энергию, сосновые приносят деньги в дом, а можжевеловые предполагают защиту. Возможно, один из наиболее простых магических обрядов, выполняемых у камина, это созерцание огня. Некоторые давно привержены к этому обряду и утверждают, что если смотреть в огонь в полночь, это приносит лучшие результаты, особенно при предсказаниях будущего. Если вы желаете вызвать лица отсутствующих друзей, садитесь слева от огня.
Помешивайте полени кочергой, держа ее правой рукой и не спуская глаз с угольев. Созерцание огня – удивительное времяпрепровождение, и посредством упражнений можно развить в себе психические возможности до тонкости. Если вы чувствуете связь с огнем, можете попытаться. Садитесь поудобнее у огня, подождите, пока пламя сникнет, и перед вами расстелится море мерцающих красновато-оранжевых углей. Успокойте свои мысли, смотрите, полуприкрыв глаза, на постоянно пульсирующие и изменяющиеся головешки. Не принуждайте себя видеть картины или видения. Расслабьтесь. И представьте себя просто смотреть. Если появятся символы, толкуйте их, как вам подскажет интуиция. Камины часто являются предсказателями событий домашней жизни. Для того, чтобы увидеть искры, льющиеся золотым дождем из трубы, предстоящий год будет денежным, если этих искр будет много. Ярко вспыхивающий огонь – предвестник дождя. Если пламя синее, жди холодной погоды. Если огонь потрескивает и быстро разгорается, на подходе незваные гости. Ленивая хозяйка, которая позволила зале скопиться в неразумных объемах, должна быстро ее убрать, потому что это знак того, что арендная плата за дом может повыситься. С точки зрения магии зола священна. Если развеять ее над крышей дома, она защитит его от молнии. Если рассыпать золу по темным уголкам дома, это защитит его от пожара. А если носить ее на теле в небольшом мешочке с золой, то охранит от злых чар, несчастных случаев и болезней. Зола из магических костров или после заклинания, или даже просто обычная зола используется для множества разнообразных заговоров, имеющих отношение к стихии огня. Зола может быть использована для усиления храбрости, если ее носить в мешочке из красной ткани, физической крепости, если нанести ее на тело в определенном месте, и выздоровления, когда ее рассыпают вокруг алой свечи. Золу, не использованную в заговорах, часто зарывают в пустынных местах, не только из уважения к старинным божествам огня, но и для того, чтобы предотвратить любое иное колдовство, в котором ее могут использовать. Всего лишь 100 лет назад в каждом камине был котел. Если его три ножки оставляли следы в золе, золу быстро перемешивали, потому что злые духи могут использовать отпечатки в качестве котла, а котлу настоящему нанести тем самым вред. Важность камина не может быть преувеличена. Признаком хорошего дома является кот, сидящий у камина. Некоторые говорят, что вам не видать удачи в новом доме до тех пор, пока труба не почернеет от дыма. Сидя перед камином в холодный зимний вечер, потягивая горячий сидр, мы непосредственно связываемся с людьми из прошлого, которые считали религию и огонь неотъемлемыми друг от друга. Если у вас есть камин, пользуйтесь им, поскольку он большое удобство в магическом ведении хозяйства. Дымок, поднимающийся из трубы, традиционно говорит о счастливой жизни тех, кто живет в доме. Пусть из трубы вашего дома всегда идет дым. Ну вот, дорогие мои друзья, лишнее напоминание о том, что камин по-прежнему сердце дома и большая магическая история. С вами была Елена.